Ехал по второй полосе, стал на красный свет. Впереди две машины. Гул, сильный гул и взрыв. Я упал под панель, на меня посыпались все стекла. И я поднял голову, поднялся, вижу, горят две машины впереди стоящие. Я выскочил, подбежал к первой машине передо мной. Там девочка кричала «папа, папа». А папа сидел за рулем, она была на заднем сиденье. У нее голова вся в крови была. Я открыл дверь вытянул девочку и передал полиции. Огнетушитель начал тушить машины. Его не могли вытянуть, потому что заблокированы были двери. Мужики подбежали, его вот так, ну, подвинули, он наш стоит, вот так. Вытянули его, ну, он уже не живой был.